Вы смотрите «Актуальное интервью», в студии Петр Васильев. Здравствуйте. Центром непрерывного повышения профессионального мастерства организованы проектные сессии с участием региональных методистов, представителей муниципальных методических служб, учебно-методических объединений, муниципальных органов управления образованием, а также руководителей образовательных организаций. О работе проектных сессий мы сегодня и поговорим. Гость у нас в студии Варвара Васильева, руководитель учебного центра Института развития образования и повышения квалификации. Варвара Альбертовна, здравствуйте. Здравствуйте. С какой целью все-таки проводилась вот эта стратегическая сессия, о которой я вначале упомянул? Цель была очень простая. Нам нужна определенная модель, когда мы можем объединить методические и научно-методические сообщества для того, чтобы правильно выстраивать и делать модернизацию нашей системы образования. В принципе, вот на регионе у нас и существует очень много региональных методистов, которые как раз-таки формируют методическое сообщество. Да? И, конечно же, именно они формируют ту политику, которая должна быть у нас в нашей республике в системе образования. Но в то же время есть такая потребность, когда нет модели, единой модели для того, чтобы методическая служба работала для наших педагогических работников. В связи с этим была проведена такая проектная сессия, причем мы 2 дня бились о тех задачах, которые стоят для нас краеугольным камнем. Почему? Потому что как раз-таки выступление у Владимира Владимировича Путина, это тоже было отмечено, это национальная программа, которая будет называться, или национальный проект, который будет называться как раз-таки «Кадры». Да, и вот кадровое обеспечение нашими же кадрами, которые могли бы работать на полях образования, это тоже большая проблема. В данное время у нас по данным, опять же, нашего Министерства образования, примерно около 1000 кадровых вакансий, которые есть в наших образовательных организациях. Вот только очень простая маленькая цель была поставлена для нас, чтобы мы могли отработать как раз-таки для сопровождения кадров и методической их обозначения. Ну вот мы с вами вначале тоже озвучили, что большое число различных экспертов собралось. Вот какие самые интересные темы поднимались? У нас было несколько тем, причем мы темы, когда начинали свою проектную сессию, обозначали в начале. Это создание модели, единой модели методического сопровождения. Да? Второе — это когда есть кадровая обеспеченность. Это вот была такая вот цель тоже, да. Но в то же время, когда мы сели обсуждать, получилось, что у нас есть еще и другие проблемы, которые вытекают из тех основных моментов, которые есть в сельских школах, которые есть в городских школах. То есть если все это объединить, то эти проблемные моменты можно обозначить как те, которые можно продвигать потом в трендах. Мы взяли очень простую методику, это методика Foresight, причем рапидная система, по которой мы вывели сперва тренды. И если взять по трендам, то у нас вышло 124 тренда, которые есть в нашей системе образования. Причем из них половина угасающих, а половина, наоборот, набирающих быстрые темпы для того, чтобы наши педагоги могли реализовать себя на уровне республики. И вот из этих 124 трендов у нас получились самые такие интересные. Это сельская школа, да, она у нас в теме так и пошла. Ну и, конечно же, и индивидуальные образовательные маршруты наших педагогов и управленческих кадров, которые есть в системе образования. Вот 2 большие темы, которые были, которые очень сильно обсуждались, были очень много прений, да, и, конечно же, каждый отстаивал свое мнение. Но и в то же время 3-я тема, которая для нас обозначилась, это как раз-таки методические центры, которые могли бы сопровождать педагога. Ну вот вы отметили, что есть потребность в 1000 вакантных. Практически, да. В 1000. А с чем связываете? Ну, у нас же идет все-таки процесс образования высших учебных заведений. Вот где это 1000 учителей младших, старших классов, высшего звена? Если вот взять вот проблему на руку, то можно сказать, что есть такие приемы контрольные, цифры приема, да, КЦП. Здесь у нас, конечно, бывает, когда идут на учителя, то проблема в том, что не всегда выбирают учительскую профессию, да, и выбирают те другие направления, которые есть в учебных заведениях. Когда стоит выбор, например, в учебных заведениях по профессии, то, конечно же, стараются выбрать то, что не связано с детьми. Да? И те педагоги, которые заканчивают образовательные организации, они стараются уйти не по своей направленности, которую они выбрали, а уйти в какие-нибудь другие учреждения. Это вот большая проблема, поэтому, исходя из этого, как раз-таки с позапрошлого года начали работать с педагогическими классами. Таких педагогических классов в нашей республике более 60, и из них, если посмотреть, то можно сказать, что часть детей, которые будут оканчивать в этом году, в следующем году, они, возможно,
пойдут как раз-таки на те педагогические направления, которые есть в учебных заведениях. Если взять, например, проблему по сути, то она у нас, наверное, на уровне Российской Федерации, потому что мы, еще раз говорю, вот мы выбираем иногда не ту направленность, по которой должны идти. И, конечно же, есть проблемы с методикой преподавания. Сейчас методика преподавания дается совершенно на другом уровне, нежели вот когда мы заканчивали в 90-х годах учебные заведения. Поэтому в этом отношении очень много проблем, вопросов, которые нужно решать на уровне не только региона, но и на федеральном уровне. Такой получился многолетний снежный ком, да? Это Да. не в один день с 8 Да, потому что вот если даже посмотреть, то не только в нашей сфере есть такие проблемы, да, и во многих сферах, особенно у нас в республике есть, да. Считается, что это отток кадров, да, население переезжает, например, скажем, да. Это когда не выбирают ту профессию, которая ему нужна, или идут не по той направленности, да, в которой они получили образование, или когда человек идет в индивидуальный предприниматель или становится каким-нибудь учебным центром, да, который дает профессиональную подготовку или другую образовательную услугу в части, например, не общего образования. Проблема в этом. Варвара Альбертовна, но вы же отметили, что тем не менее есть тенденция, что популярны сейчас такие направления, как сельский учитель. Да, ну вот Это не может не радовать. Сейчас вот как раз-таки на проектной сессии мы обсуждали проблемы сельских школ. Исходя из этого, группа, в которой работали в основном начальники управления образования, они выработали проект, который называется «Сельская школа 2030». Да, это один из проектов, которые мы, возможно, на уровне региона поддержим и будем с ними отрабатывать. Почему? Потому что проект он объединяет от маленького проекта, как информационно-методическая служба, например, скажем, да, и заканчивается модернизация школьных систем образования. Получается, что в этой части у нас есть целых 7 или 8 проектов, или подпроектов можно назвать, да, которые будут объединены в большую проблемную группу с названием «Сельская школа 2030». Буквально вчера мы отработали с начальниками, они готовы с нами сотрудничать, и самое главное, что они не отказываются от того, что есть такие проблемы, и, конечно же, будут отрабатывать эти проблемные моменты. Сельских учителей стало меньше. Меньше, да, все-таки меньше, да. У нас порядка 9 тысяч сельских учителей, да, которые работают в селах непосредственно. Конечно, очень сложно работать в селе, я тоже это понимаю, не понаслышке, да, и понимаю, что сельская школа, она и является центром притяжения всех социальных мероприятий, которые проводятся в населении, скажем, да. И надо быть не только учителем, но надо быть и творцом, и на дуде играть, и весь тот спектр, который может быть у социального объекта, тот и, конечно же, ложится на плечи нашего учителя сельского. Но, тем не менее, у нас сегодня существуют и республиканские, и федеральные программы поддержки учителей, и это не может не радовать. Варвара Альбертовна, ну вот что хочу уточнить. Вы как модератор, когда проводите вот подобные сессии, форсайт характера, вы какие приемы используете, чтобы молодые специалисты смогли спрогнозировать, спроектировать свое будущее? Это же ведь очень тяжело заглядывать на столько лет вперед. Да, это очень сложно заглядывать вперед. Мы для этого, прежде чем начать, мы обучали наших коллег, которые работают в Институте развития образования. Это самый, наверное, вот сложный период, когда ты обучаешь своих же, чтобы они модерировали, да? Когда они должны понимать, что зачем должно идти. Вот это самое, наверное, сложное, когда человек, который будет тебя заменять в 6-7 группах и говорить твоим же языком и требовать того, что хочешь ты. Это очень сложно. Но в то же время молодые, которые работают по модерированию таких проектных сессий, они приобретают очень большой опыт и учатся говорить. Да? Учатся говорить и излагать свои мысли. Почему? Потому что когда ты правильно излагаешь мысли и когда ты правильно ведешь к такой деятельности, когда ты получаешь проект, какой ты хочешь, да, и каким ты его видишь, то это очень большая победа над своей деятельностью и, конечно, над собой. Почему? Потому что ты достиг того, что не могли достигнуть, например, скажем, другие твои ровесники. Да? Почему? Потому что заглянуть в будущее это очень сложно, состоит из многих факторов. Особенно выработать нужно тренды, которые очень важны для нас. Это очень много нужно читать, очень нужно много рассказывать и, конечно же, составлять то, что будет интересно нашему учителю, нашим педагогам и, конечно же, детям, которые будут становиться нашими коллегами, педагогами. А не считаете, что вот одной из причин того, что у нас, так скажем, есть нехватка кадров, отсутствие мотивации, точнее потеря ее? Вот, допустим, на первом курсе молодые студенты, они заряжены, они знают, что они хотят быть преподавателем, а потом они сталкиваются уже там, так скажем, с суровым бытом, с реальностью.
и в том числе, так скажем, теряют желание быть уже учителем, преподавателем, воспитателем. Я просто вспомню себя в 90-х годах, каким была я молодым учителем, да, то могу сказать, что тогда мною двигала мотивация похвалы. Нас очень сильно хвалили, да. Быть молодым педагогом в школе номер 2 города Якутска было очень похвально, потому что мы носили имя учителей, и, конечно же, были теми, кто в 90-х годах понимал, что такое комсомольская школа, да, что такое пионерия, и, конечно же, это продвигал в части воспитания. Да. Сейчас вот молодые педагоги, которые есть, это тоже мотивация, но мотивация, она может быть разная. Это может быть и поддержка в финансовом плане, да. Это, кстати, у нас очень сильно поддерживается в республике и на федеральном уровне. Ну и, конечно же, это мотивация еще и собственная. Почему? Потому что когда ты становишься лучшим учителем, когда ты становишься лучшим в своей профессии, неважно вот какой-то направленности, да, то это, конечно же, очень большого стоит, когда ты такой учитель, тем более молодой учитель. Ну и плюс, когда ты видишь любовь, уважение Ну это, детей, конечно, это без сомнения, да, учеников. самое лучшее. Варвара Альбертовна, в заключение, наверное, хочу спросить, вот по завершению подобных сессий, какие проекты могут быть реализованы в сфере регионального образования? Ну, сейчас мы выбрали 3 проекта, объединили из 6 проектов 3. Это сельская школа 2030. Почему? Потому что мы подумали, что проблемы сельской школы мы должны знать хорошо. Сельское образование должно быть на высоком уровне, потому что большинство у нас образовательных организаций находится на селе. И понятно, что качество образования должно идти и оттуда тоже. Да? Почему? Потому что за счет городских округов невозможно сделать хорошее качественное образование в том числе. Мы должны вообще прежде всего думать о детях, которые живут в селе. Да? А второе, это когда мы выбрали вот 2 темы, это получается информационно-методическая служба. Мы возрождаем его, развиваем его. В свое время, в 90-х годах и в начале 2000-х, оно у нас ушло на нет. Да? И поэтому в этом отношении мы возрождаем методические службы. И 2 проекта как раз объединились в одно. Ну и третье, это единая модель, которую мы проектируем. Она будет по части методического сопровождения и кадровой обеспеченности. Вот в этой части мы как раз думаем, что чем лучше мы выстроим методическую работу, тем лучше у нас будут педагогические кадры, которые будут приходить к нам на работу. Варвара Альбертовна, ну я уверен, что и нацпроект, который анонсировал президент России Владимир Путин, кадры, и в том числе такие форсайт-сессии помогут нам со временем решить вот эту проблему с дефицитом кадров. Спасибо, что пришли к нам в студию и ответили на наши вопросы. Спасибо. Это было актуальное интервью. До новых встреч.